Давайте посмотрим, кто стучится в вашу дверь, что стучится в вашу дверь, на пороге каких событий вы стоите. Вас ждет триумф, победа, кстати, подарок может быть. Почтальон принесет что-то красивое. Это могут быть вести, это могут быть подарки из вашего клуба интересов, из вашего общества, сообщества. Это может быть победа и триумф в неком споре. Это может быть буквально какой-то курьер принесет вам цветы, либо какой-то подарок, посылку из сообщества какого-то. Что еще вас ждет? Так, вас ждут перемены в вашем статусе. Возможно, вам удастся перепрыгнуть через какую-то пропасть. Карта Лилии говорит о вашем наработанном опыте, статусе, получении каких-то знаний. И здесь прямо рывок, прыжок через некую пропасть. И карта гроб говорит о переменах к лучшему. Да, будет так.